Всем привет! Я тут тоже решила поделиться своим ремонтом. У меня сейчас отшпаклевана стену под обои, но я решила, что я это все делаю под покраску. Я беру герметик, валик и все стены смазываю им. Это такой первоначальный этап. И вообще я буду рада, если вы поделитесь своими лайфхаками или фишечками для ремонта. Поэтому пишите в комментариях, как сделать крутой, бюджетный и классный реально ремонт. Надеюсь, это видео залетит, и я продолжу и буду радовать вам своим контентом. Здесь я вам показала, вот эта розетка, она специально сделана для гирлянды. Поэтому не забывайте об этом. Всем спасибо!